Ну и всем привет! Вы на канале Стачко. И мы едем на дачу к бабушке и дедушке. Ну вот мы и приехали на дачу. И сейчас разводить костер. Папа тебе показывал. Как? Домиком. Попробуй поставить шалашик. Подожди. Подвигай бумажечку. Подкладываешь потихонечку. Все. Черный дым пошел, Ростик. Смотри, видишь черный? Посыпется, классно. Подожди. Ростик, подожди, пока не крути. Ай. Пожалуйста, поднять. И сейчас закину туда. Ростик, будет классно это. Знаешь, почему будет классно? Это очень классно. А ты насыпаешь? Вот, смотри. Подожди, не крути, и смотри. И оно выкручивается. Давай так сделаем, например, в речку. Давай. Давай, Ростик? Да, какую речку? Не в речку, а вот в этой. Да, а где? Тогда очень... О! Так быстрее, кстати. Нет, сюда это не надо. Нет, оно вот там. Там хлоп. Хочешь так поломать? Хочешь, Ростик? Хочешь, ты будешь ломать? А я буду строить. Хочешь? Да, хочу. Ой.
Смотрите, мы сегодня будем снимать нашу дачу. И начинаем. Это бабушка, это наш колодец, это краники у нас тут всякие. Там оттуда качает бабушка воду. Вот это теплица. А вот это тоже, ну мы там обедаем всегда. А вот это вот вся наша дача. Приблизить. Смотрите, вот наш костер. Вон песочница. Там была качелька, но ее сняли. А там у нас... Бабушка! Называйте их в ведрах. Кто? У нас это волоха. Это волохатки. А вот дедушка делает теплицу. Вот это мое деревце. Я его сам посадил. Это яблоко. А это для дедушкиной машины, тут сняли крышу. А тут мы обедаем. Вот у нас растут ромашки, да, бабушка? Это правильно, это ромашки. Это тюльпаны. Ну все, до свидания. Ставь лайк и подписывайся на канал.